Хочу рассказать, как мы съездили на море. Ну, вернее, дорогу нашу в ту сторону. Получается, начну сначала, что машину мы проверили. То есть муж ездил на автосервис, там некоторые детали поменяли. В принципе, машину посмотрели, сказали, можно ехать. То есть все нормально. Ну, некоторые детали, которых мы знали, они незначительные и их можно сделать по приезду. Дорога у нас была где-то 1400 километров, по-моему, от Кракова до Монтескуда. Монтескуда — это такая деревня в Тоскане. И решили разбить мы дорогу на 2 дня. То есть первый день мы проехали 900 километров, остановились в Италии. Как называется этот? Фаедис. Остановились мы в Фаедис, в общем. Потом мы ехали, нам оставалось 500 километров. Не доехали мы 100 километров, и в районе города Эмполи у нас поломалась машина. Компьютер показал, что что-то с двигателем. Перегрел показал или что-то. Ну, перегрел. Что двигатель у нас перегрелся. Солнце такое. Муж остановился на трассе, на кармане, там даже пешеходных таких троп не было, там карман был и все только. Муж остановился, открыл капот, оттуда дым. Ну, дым или пар, непонятно. В общем, что-то дымело. Двигатель, с двигателя шел дым, в общем, как нам показалось. Вот. Ну что, доехали мы до ближайшей заправки, которая не работала. Я покажу, как работают заправки, то есть там не всегда обязательно люди. Там ты сам приезжаешь. Не с дымом, постояли немножко. Потом муж включил печку, чтобы тепло печка забирала, как бы двигатель не перегревался. И потихонечку, там, я не знаю, сколько мы, километра 2, наверное, или сколько мы по чуть-чуть, потихонечку мы проехали, доехали до заправки. Оказалось, там никого нет. То есть хорошо, там был торговый центр. Ну, выявили, что да, это все-таки охлаждающая жидкость у нас вытекла. Каким путем она вытекла, мы так и не поняли, что случилось. Потом мы поняли, конечно. Муж пошел купить эту охлаждающую жидкость, в общем. Ну, там сказали, нужно по цвету ее заливать. Мы не знали, какой цвет. Ну, подсказали нам знакомые, и папа мой потом подтвердил, что можно воды залить, пока поездить на воде. Ну, а приехать назад в Краков и там уже отремонтировать машину. Начали мы заливать воду, у нас была с собой вода покупная в 5-литровых таких баклажках. Залили мы первые 5 литров, начали заливать вторые, уже заканчиваются вторые 5 литров, мы не понимаем, что такое, а вот из-под машины ничего не течет. А оно уходит, то есть и вода в баке не появляется. Потом резко, в общем, под машиной образовалась большая лужа. Все это вылилось. Вызвали, даже муж попросил помощи у одного дедушки. Он по-английски не понимает, в общем, этот дедушка по-итальянски. Муж не знает итальянского. В общем, нашли там, девочки приехали на заправку. Они были в качестве переводчиков. Этот дедушка потом поехал, привез нам человека, боже, я забыла, как это называется, эвакуатор, господи. Приехал эвакуатор, сказали, будет это стоить 100 евро в выходные дни эвакуатор, чтобы забрать машину, и отвез он на сервис. На сервисе еще так спасибо этим девочкам и дедушке, этому мужчине, который на эвакуаторе приехал. Все молодцы, да. Они помогли нам забронировать хостел. И потом хозяйка хостела приехала, еще и забрала нас на машине к себе в хостел, чтобы мы не шли пешком, с детьми, с сумками. Мы там взяли необходимые вещи. В общем, мы, конечно, были в шоке. Машина не едет, что-то с двигателем, охлаждающая жидкость вытекла. Сколько это будет стоить, это все в евро, мы не знали. На следующий день муж пошел, там уже автомеханик посмотрел машину и сказал, что это будет стоить примерно где-то вместе с эвакуатором. Эвакуатор, кстати, сделали нам скидку, сказали 80 евро будет стоить. А все остальное 150. Это с учетом того, что они предложили, сказали 2 варианта. Ждать оригинальную... в чем же причина? Лопнула, называется вот эта штука патруба.
И если видно, не знаю, не вижу. Тут такая большая вот трещина. То есть лопнул, в общем, патрубок и вытекла охлаждающая жидкость. Мне сказали, оригинальную такую вещь ждать 2 дня. Хотите, ждите, поставим оригинальную. Если не оригинальную, значит там в течение нескольких часов придет такая трубка, и они поставят как бы. Ну и посчитали вместе с эвакуатором это 150 евро. Ну, муж согласился, хорошо, ждем, дождались вечера, приходим за машиной. Они говорят, ну, во-первых, они еще сразу сами, когда посчитали все, не знали, как поступить. И муж говорит, а в чем дело, что такое? Они говорят, ну, вы понимаете, говорит, мы вам забыли то-то посчитать, это будет стоить 300 евро. Муж говорит, ну, подождите, говорит, вы мне сказали одну сумму, теперь говорите другую, я что не рассчитывал, ну, тогда что другое, может, вы не решали. Ну, сошлись на сумме 190 евро. В общем, заплатила на эти 190 евро, и мы благополучно поехали дальше отдыхать. Вот такая у нас история вышла с машиной, то есть, конечно, да. Я не говорю, что в Кракове вот автомеханики не досмотрели что-то. Ну, это машина, это бывает. То есть, и каждую трубочку, ну, ее просто, ну, не проверить. Ну, вот так вот случилось, значит, нам надо было остановиться в этом городе Эмполи, в общем, еще там остаться, поесть коцы, очень вкусные там были коцы. Это мидия. В общем, ну, значит, так, ну, мы так думаем, значит, так надо было, в общем. Ну, с учетом, хостел стоил 80 евро, да? 87 евро, плюс 190 евро ремонт машины, ну и там в ресторан мы сходили, уже не помню, сколько евро мы заплатили. От 50 до 70, что-то такое, я уже не вспомню. Вот скажем, и раньше, ломаться невыгодно. Да, то есть, ну, машина это дело такое, дорога, то есть, ну, вот такое у нас приключение было.